Теперь давайте я вам покажу тоже Дуже показательный бой На французе штанке B1 Я знаю все ненавидят Французские тяжи Чуть ли не самый ненавистный всема, Самый хуёвый в игре танк АМХ 40 В общем то Это тоже 4 левел французский Танк На альтернативной ветке но сейчас мы рассмотрим. В принципе, это мог бы быть и iMix 40, но это B1. Наслаждаемся геймплеем. Я специально не ускоряю, чтобы ощутили всю прелесть геймплея динамикой В общем, я ехал до своей приличной позиции, она находится ну, где-то на J... G... 2 но я таки не дополз туда, потому что, потому что вы видите сами. Сейчас пока я туда полз, светлячок пролетел до нашей арты, и сейчас буду разбирать нашу арту. Теперь В общем выяснилось, що не треба було мені нікуди їхати. Больше более полезний був би бы если б я вообще не двигався и стояв просто на базе. Тоді б світлячок так не проскочив і не перехуярив би все на шорт. Ну и я возвращаюсь. Союзники лопаются один за другим. Счет 4-8. Прекрасно. делать обычно с таким счетом после такого счета уже исход решен ну в общем я с этого момента понял что буду я стоять тут возьбой и все мне га. не прогадал потому что вот уже счет 4-9 но мы выиграем И танк, хоть, хоть он там может и на него срать сколько угодно, но если правильно его использовать, то можно тащить, и вы сейчас все побачите. Конечно, там и союзники тоже, вот дебилы, можно сказать, сейчас все сдохлы. В принципе, сейчас осталось уже более-менее какие-то нормальные люди, блять потом. От ці 10 юй які которые сдохли, я не знаю, це, блять. Це, це обезьяны какие-то. Це, це не люди. Не спішу я не лечу, бивать. В принципі, там доста еще довго до захвата. Я виползу. Хоч і у мене мікроскорость, но с горки все будет нормально. Че зря рисковать? Я затащу, затяну время. Ну и вот нашелся дурачок, который летит, летит. Давай. Тащи. Ну и оказался на дебил. Был бы дебил, он бы сейчас выскочил на то Хедзера и ваншотнулся. А вот Хедзер оказался дебил. Девица. От, він, напевно, зрозумів, що я його не можу пробити. Я, я не знаю, що він... чим він думав, От я два, да, уже два рази його не пробив. Ну, все, пока. Постав на гуслю і розбираєш як кусок дерьма. А він даже не чиниться. В пісочниці це доволі часте явлення. Коли не покупають ремкомплект. Так что, что этим не пользоваться? Многие любят бичить. Педобирами называют тех, кто играет на лоу-левелах. Ну, я считаю, в принципе, если ты играешь ради удовольствия, в принципе, нагибая нубиков лоу-левельных, можно получать удовольствие и что этим не использовать, я не понимаю. Кстати, я играю на евросервере, тут большая часть онлайна я как раз играю на педобирских танках пятого там левела. все сделав свое дело откаты все и дальше буду дежурить контролировать чтобы никто не захватил базу то что я наверное если бы хотел не дополз бы Вражеская база за, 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 за бой. И, кстати, обратить внимание у противников по ходу наш диверсант, который убивает своих, тоже уже прекрасно. Ууа. Ну, а пока я стою в кусте, можно подрочить. Ну а я лично лучше выпью пивка. Ну если нема пивка, то можно подрочить. <звук> Казалось бы, я не так много делаю, но для команды ми вклад, вин, решающий, потому что... Не было бы меня тут, уже, я думаю, захватили базу или что-то. Тем более, это же э, перелом наступил при счете 4-9 или сколько там 4-8 было. А уже счет 11-11. Теперь уже шансов больше, конечно, у нас. Вот я пишу нашим, что я с базы не буду слазать, потому что я слишком медленный. Я Джон Сноу. Это самое логичное решение. Тем более там у соперников осталось две арты. Диверсант, который убивает своих. И Су-76 несчастный. Это по сути единственный игрок у соперников, который может что-то там нарешать. ПТшка это всегда опасно. ПТшки это мой любимый класс. И, И вот я стоял, не зря я ждал. Приехал. Арта чисто. Молодец, арта. И единственный игрок, который что-то мог сделать. Что он делает? Стреляет в горобцов. Я его палю. Все. Это победа. Оставься только диверсант и арта. Конфетка. Естественно, я за ними уже ехать не буду. Все, что мне остается, это просто сидеть, допивать пиво и ждать победу. Потому что иначе и быть уже не может. Остався диверсант. Помогу быть всех своих союзников. Но наши ее тоже замочили. Потому что предателей не любят неде.